Я с начала этого года, с января месяца, занимаюсь, скажем так, преступной деятельностью, а именно кражей кабелей лифтового оборудования. Вот сейчас вот этот молодой человек по нашему предприятию более 80 лифтов украл, обокрал, кабеля снял. Ну, это, естественно, выбивает из жизни жильцов, верхних этажей, особенно пенсионеров, инвалидов. И, и нам создает очень большие неприятности. Что, ну, если, если сейчас метр кабеля где-то 113 гривен стоит, вы вот, считайте, вот он украл вот с этого лифта, допустим, 44 метра. Вот, считайте, 44 – это только стоимость материалов. Плюс работы, ну, где-то 6 тысяч, где не меньше лифт стоит. Что произошло после того, как вы вошли в подъезд? После того, как я вошел в подъезд, я поднялся на пятый этаж. Mm -hmm. Открыл лифтовую рушанку. С помощью проволоки? Да, с помощью проволоки. Что дальше? Дальше протянул руку, откусил кабель кусачками и, собственно, забрал, смотал его в и забрал его с собой. Потом пошел, пошел, пошел в лесом посадку, почистил, выпали. В итоге чего получился чистый металл. То есть вышли из подъезда, вынесли при себе кабель, да? Да, положил его в пакет или пришел. Ну, пошел, выпалили. Да, пошел, выпалил и потом чистый месяц сдал на пункт металлоприема. За сколько? Ну, в среднем 450-500 рублей. Коли ми відпрацьовували місця скоєння злочинів, ми спілкувалися з працівниками ліфт-сервісу, які обслуговують ці ліфти. Ці, скажімо так, мережі, мережі їм відключались електро від електроструму. Злодій проникав до шахти ліфту, знаючи, які кабельно-проводникова продукція працює, коли ліфт їде вверх чи вниз. Відрізав їх підручними засобами, в тому числі і плоскогубцями, які ми вилучили, і інші засоби. Після чого скоював крадіжку по шахті ліфта це обладнання. Крім того, він скоював крадіжки не тільки кабельно проводникової продукції, але й різноманітні засоби, які обладнані ці ліфтові шахти. При яких абсаліфах вицелювалися? Зашел, чтобы вырезать электрический кабель, чтобы впоследствии сдать его на металл. Электрический кабель откуда? С лифтового, лифтового шаг? Да. Эм, в процессе как это происходило. Ну, как? Вы зашли в подъезд. Зашел в подъезд, открыл дверь, от щитка отрезал и из-под кабины лифта вторую часть отрезал